Аплодируйте как раз вновь. А, давайте вы покажете, как там. Пожалуйста. Просто резают. Просто резают. А, давайте я вам просто покажу. Вот вы сейчас делаете вот так. Я, во-первых, медик, да, и я вам могу сказать, что такие болезни, они никогда не заканчиваются, они хронические. Их можно ситуативно да, и регулярно лечить. Добрый вечер. Все, возьмите номер ну, телефона шарифы, позвоните. Мне. Как вы относитесь к Савику Шустеру, доверяете вы ему или нет? Знаєте, Я і собі не завжди довіряю. Так, безумовно, я вважаю його одним з найсильніших журналістів України. І, можливо, він буває жорстким, буває незручним, але саме такими мусить бути справжні журналіст. І тому сказати, що сьогодні хтось правий, а завтра з того ж питання він же говорить якусь іншу думку, це не означає, що він непослідовний або йому не можна довіряти. Просто треба рахувати ще ситуацію. Якщо він реагує на ситуацію адекватно, значить це людина розумна. Якщо він пристосовується, значить нерозумна. Клиника Шарите советует Юрию Тимошенко продолжить реабилитационные мероприятия в Украине, а также использовать КСТИ до полного восстановления. Внимание! Шестерочка. Больше секса. Да, да. Сравнить выступление Владимира Путина. Десятка. Поясной савика. С выступлением Адольфа Гитлера в Рейхстаге 1 сентября. А, нет, да. На инфинити, нет, сюжет. В Крым всегда был и остается неотъемлемой частью России. Данциг. Был и есть германский город. Коридор был и есть германский. Нет, нельзя все с этим сравнить. Я не могу сравнить ни одной речи Обамы с Гитлером, ни одной речи Ангелы Меркель, ни одной речи Оланда, ни одной речи Камерона. А эту речь, вот эту речь, конкретно эту речь, она очень сравнима. Обе эти территории по их культурному развитию принадлежат исключительно германскому народу. То, что казалось невероятным, к сожалению, стало реальностью. СССР... Я не никого, что? Нам насылали поведомления с Черниговской области, Одесской области, Донецкой области, про то, что Замість нас іде щось інше, тільки що мені почали приходити відповіді на пошту і просять просто перегрузити пошук покласти тобто, класний пошуку перший національний і через деякий час воно з'являється. Наскільки це правда, я не знаю, але все це пов'язано з телевізійною мережею, яка називається т 2 Отеця.

Их привозят сюда, селят в гостиницу. Всех с разных регионов привозят. Но это же, это же социальные. А, с... они одни, одни и те же каждый. И... Бачила, да побачи, не побачила. Было. И вам добрых, добрых, и а чему сами вы приехали взагалі? Что вас понукало до этого вчинку? Ну, послушайте, что говорит вся Украина. Да. да. Okay. Это раз. И второе, что было, было такое желание, как говорится, даже высказать, потому что вот это вот бездействие именно вот нынешней власти, и вот то, что мы сегодня видели, моряки просят, дайте четкую команду. Армия и флот это четкие команды. От низу до верт. И бедные моряки не знают, что делать. Я, как бывший, я как бывший тоже моряк за гранплавание, единоначалье, капитан и так далее. Там... Контр-адмирал, то есть главнокомандующий, не может сказать четко, что им делать. Ну, держатся они, сколько Даже держатся. Информация. Кончится вода, кончится а психологический натиск. Или ну этот, да. Это... Скажите, пожалуйста, ну, ну, а как вы попали на шоу вообще? Как вы узнали, что сюда можно приехать и так далее? Не, ну просто нам позвонили и спросили, если вот так вот, мои знакомые, хочешь попасть на шоу? Хочу. Просто я участвую во многих общественных мероприятиях, как киносъемки, телесъемки. И вот предложили мне так, вот так и попал. Ну это как работа или как... Нет, нет, нет. Как интерес. То интересно. есть вы за свои деньги приехали? Да, да.